Ну вот, опять наступает Рождество. Этот волшебный праздник. Я так люблю его отмечать. Ведь это день рождения моего спасителя. Ах, как жалко, что я не живу в то время, когда жил Христос. Как бы мне хотелось увидеть его здесь, на земле. Я бы привел его в свой дом и подарил самое дорогое, что у меня есть. Да. Ну что у меня есть дорогого? Пожалуй, ничего. Да и Христос никогда не придет ко мне в мой дом. Я увижу его лишь на небе. Тихая ночь, дивная ночь. Да, удивительная ночь. Вот и звездочка на небе горит. Совсем как в те далекие дни. Указывая на адреса, Ой, кажется, вижу свет. Что это? Я Иисус, которого ты хочешь увидеть. Готовься, ибо мне надлежит быть у тебя завтра. Я приду в дом твой. Да, это же был Христос. Сам Господь придет ко мне завтра в мой дом. Я счастливейший человек на земле я увижу живого Бога. Не надо торопиться, чтобы приготовить мою лачугу к приходу такого великого гостя. Но что же я подарю ему, моему Господу? Пожалуй, у меня хватит денег, чтобы купить продуктов и испечь большой вкусный пирог. Что же еще? К сожалению, я не так богат, чтобы что-то ему дать. Самое ценное, что у меня есть, это моя Библия. А может, да нет же. Зачем Иисусу Библия? Он сам живое Слово. О, как я счастлив! Сам Иисус Христос скоро посетит меня. Так прошел день. Полный забот и хлопот. Дедушка Николас вычистил свой дом. Ой, сколько пыли. Дедушка вымыл окна, старую лампу и все, что было можно. Потом он принес самые лучшие поленья, что у него были припасены на зиму. И начал растапливать печь. Вот, сейчас разожгу печь, испеку пирог. О, как я счастлив! Скоро Иисус придет в мой дом кажется, стучат. Это Христос. Но меня еще не готов пирог. Какой я нерасторопный. Ой-ой-ой. Входи же, Иисус. Я давно жду тебя. Мир дому твоему. Что-то не похоже на Христа. А, может, он должен выглядеть так, как в Библии написано. И не было в нем не вида, не величия. Проходи, пожалуйста. Но сначала скажи, кто ты? Я бедный странник. Держу путь в далекую страну. Не позволите ли согреться у вашей печи? Я так замерз. Бедняга. Ну конечно. Проходи. Усаживайся поудобнее. Печка моя горячая я принес самых лучших поленьев. О, как приятно размять косточки. Я совсем замерз. После того, как согреюсь, я смогу держать путь дальше. Спасибо за вашу доброту. Да что ты, добрый путник. Как я могу не помочь тебе? Ведь сегодня такой великий праздник. Рождество Христово. Я уже кое-что слышал об этом. Вы не расскажете мне, что это за праздник? В этот день, около двух тысяч лет назад, в городе Вифлееме родился Мессия, Иисус, которого Бог обещал людям через древних пророков. Он сделал много доброго в своей жизни на земле. Он научил людей любить друг друга и почитать Бога. Но злая толпа распяла его. Но почему же Бог позволил ему так умереть? В этом великий план Божий. Иисус стал жертвой за все человеческие грехи. На третий день он воскрес. И сейчас он жив. И царит над всем миром. Каждый человек может обратиться к нему. И я все. Он слышит молитвы всех. И всякий, кто верует в Него, попадает потом на небеса. Здорово! Я расскажу об этом людям всей моей страны. Спасибо, хозяин, что приютил меня. Прощай, я должен идти. Да благословит тебя Господь. Какой милый человек. Для души своей искал счастья.

был весь в напряжении. Он прислушивался к каждому звуку. Не пойму, что за шум за дверью? Пойду посмотрю. Что же ты там стоишь на крылечке? Войди в дом, малыш, и успокойся. Ну, Расскажи мне, что у тебя случилось? Тебя кто-нибудь обидел? Нет. Может ты получил двойку в школе? Нет. Тогда что же произошло? Я потерял деньги, которые мама дала мне, чтобы я купил хлеб. Я не могу идти домой, потому что мои родители будут ругать меня. Подожди, подожди. Я, кажется, могу помочь тебе. Вот. Возьми. Здесь достаточно для того, чтобы купить хлеба твоей семье. О, спасибо, дедушка. Вы такой добрый. Вы всегда дарите деньги таким, как я. Ну что ты. Они у самого меня не всегда бывают. Но сегодня мне пришлось кое-что продать, чтобы появились деньги. Я жду большого гостя вам больше мешать. До свидания. Спасибо вам. Слава Богу, я помог этому ребенку. Но где же мой Господь? Вот и пирог уже готов. Ах, как же он пахнет. Так хочется попробовать кусочек. Но нет, первым его попробует Иисус. Дедушка Николас очень волновался. Пирог получился на славу румяный, пахучий, так и просился в рот. Время шло. Христос не появлялся. Дедушка Николас устал ждать. Вскоре он уже потерял веру, что Христос навестит его. Наверное, Бог забыл про меня. Ну, конечно, кто я такой? Что я могу для него сделать? Наверное, он уже не придет. Иисус? Нет, он не забыл про меня. Бегу, бегу. Входи же, Господь. Входи, входи. Ты одна? С тобой никого нет? Никого? Я думал, может, Христос пришел ко мне с маленькой девочкой. Ведь Он любит детей. Но ты все дрожишь. Помогите мне, дедушка. Я сирота, я иду к своей тетке. Я прошла такой долгий путь, но мне больше нет сил. Ты, наверное, очень хочешь есть. Ой, я просто умираю от голода. Не найдется ли у вас кусочек хлеба? Хлеба у меня нет. Но зато я могу дать тебе кусочек великолепного пирога. Я сам его испек для очень важного гостя, которого жду. Я думаю, что он не обидится, если я отдам тебе половину. Возьми, вон там, в печи. Как вкусно! Я никогда не ела ничего подобного. Расскажи мне, куда ты идешь и где твои родители? Родители мои умерли. Я уже три дня иду из своей деревни к моей тетушке. А где же живет твоя тетушка? В этом городе. Только в другой, в дальнейшей части. Мне осталось пройти совсем немного. Но если бы вы не накормили меня. Я ни за что не преодолела бы этот путь. Я просто упала бы без сил где-нибудь на улице. Что же твоя тетушка? Она сможет вырастить тебя. Она, наверное, очень богата, раз ты идешь к ней жить. Нет, она бедна, но у нее доброе сердце, и вдвоем нам будет легче. Тогда знаешь что? Возьми, наверное, и вторую часть пирога. Пусть это будет ваш праздничный ужин. Спасибо, дедушка! Вы такой добрый! Ну, и пойду, а то уже совсем стемнело. Счастливого пути! Храни тебя, Господь. Так прошел вечер. Иисус, так и не пришел в дом бедного дедушки Николаса. И я самый забытый человек на свете. Никто не вспомнит обо мне. Даже Бог забыл про меня. Николас! Я, Господи! Что ты печалишься, Николас? Господи, я прождал тебя весь день, но ты так и не пришел ко мне. Я приходил к тебе три раза. Я приходил к тебе в виде странника, и ты обогрел меня я приходил к тебе в виде плачущего мальчика, и ты успокоил меня и дал денег. Когда ты накормил эту сиротку, ты накормил меня. Значит, это все был ты? Как же это понять? То, что ты делаешь для людей, ты делаешь для меня. Запомни это, Николас. Я понял. Увидеть Христа можно не только глазами, делая добро другим, мы делаем это для него. А все-таки сегодня замечательная ночь, тихая ночь, дивная ночь.